your best friend. Подписала распоряжение о поддержке автопрома. Премьер-министр добавил, что в текущем году это будет максимальная поддержка всех гражданских отраслей. О какой сумме идет речь, расскажем. С начала этого года ситуация с российской автомобильной промышленностью не улучшилась, несмотря на то, что это ключевая отрасль экономики. Об этом заявил премьер-министр Дмитрий Медведев. Тем не менее, в этой сфере удалось не допустить остановки предприятий и массовых увольнений, вопреки пессимистическим прогнозам, отметил глава Кабмина. Наш рынок продолжает демонстрировать отрицательную динамику. Объем продаж всех типов автомобилей в прошлом году снизился по сравнению с 2014 годом практически больше, чем на 3. Бессовестная ты собака, да? Бессовестная. Эксперты давали гораздо более пессимистические. Совсем бессовестная.